Ну и здравствуйте снова, друзья. Хочу немножко сегодня еще погулять, где я и говорила, что зайду в лес. И вот у нас тут есть конюшни. Вон какие красавицы стоят, гуляют по снегу. Мороз сегодня, скрипит все. Вот. Там деревня. И увидели, услышали меня, что я тут иду. Снег скрипит. Сейчас посмотрим. Ой, и черненький, и рыженький. Как им тут много места. Красавицы. Да. Здесь, наверное, нельзя гулять. Ну да. Идет ко мне. Идет. Хороший. Хороший. Вот ты хороший. Хороший. И ты. Ой, боишься меня? Он скрипит снег. Вот. Там еще один стоит, одетый в такую накидочку. Ну вот так вот, красота такая. Там огонечки еще горят с Нового года. Морозный вечер. Прямо супер. Вон еще один стоит. Идут, идут. Ну, красавцы. Нет у меня ничего. Если б я знала, яблочко взяла б. Да. И ты красавец. Да, такой красавец большой. Ой. Прелесть, да? Носик. Хороший. Хороший. Да. Молодец. Ganz gut. Да. Ну пусть гуляет, то стесняется, наверное.